Большая вода добралась до Китая. Летние дожди принесли с собой новые жертвы и экономические потери. В одном из уездов провинции Гунчжоу на юго-западе страны городские дороги превратились в реки. Дожди также вызвали оползни. Сейчас повреждены жилые дома и повалено много деревьев. По данным местных властей, в уезде Шитянь в результате наводнения погибли 6 человек. Еще один числится пропавшим без вести. В целом стихия затронула более 170 тысяч человек, из которых 43 тысячи были успешно эвакуированы. По подсчетам местных властей, прямые экономические потери, вызванные стихией, составят около 450 миллионов долларов США.